О, я не понял. Что это за пополнение до нас прибыло? Здрасте, товарищ подполковник. Здрасте, у нас Не подполковник, а полковник. А, я извиняюсь, товарищ полковник. А вы меня не помните? Нет. Ну я. Сім місяців тому в нашому селі Яблунівка ви проводили учення. Ну, проводили. І що? Ну, так ви у нас тоді ж в хаті на ночь оставались. На ніч. Трибунал. Ну. И шо? Так вот, вы же у нас этот... Вы шо? Забули. Я ж привезла. А сховала просто, чтобы на входе не заметили. О! Чудо не, схватил. Лишь мешок, Эту, да, ну ты. Ну, спасибо. Как говорится, вернули военное имущество законным хозяевам. Давай, привет, Силу. А, все одно, товарищ полковник. Фу. Вы мою сестру помните? Черненька такая. Лена. Ну. Конечно, помню. А, что, привет, передавала. Да не, товарищ полковник. Я просто хотела сказать, что она от вас беременна. Ну, я иду, что товарищ потом. Что Че, я дурак, весь мешок не уйдет, а?